Здравствуйте, я вам буду сегодня показывать, как сделать кошелек. Берем один листик. Взяли. Берем его, складываем напополам. Сейчас вам покажу. Ну так, чтобы получился прямоугольник. У нас получился прямоугольник, складываем его опять. У нас получился так. Раскладываем его. У нас получился такой крестик. Берем. Вот так сложили. Берем вот так вот. Тут также. У нас вот так мы сложили. Тут вот так. Тут вот так вот. Вот. Показываю еще раз. У нас вот так вот получилось. Складываем вот так. Теперь берем. Вот, неправильно. Так складываем. И с другой стороны. Вот так. У нас получились вот такие закапучки. Так, подожди. Вот такие. Не колючки. Дальше мы берем, переворачиваем листочек. Делаем вот так. С другой стороны также. У нас получилась такая моделька. Сзади так. Маленький опять кошелечек я вам уже показал. Берем. Так у нас получилось. Теперь берем так. И с этой стороны вот так. Складываем его вот так вот. Сейчас, подождите. Вот так его складываем напополам. Так. И тут также у нас получился вот такое изобретение. Вот такое. Теперь берем сзади. Вот так делаем. Вот так у нас получилось, да? Теперь берем так. Вот так у нас получилось. Теперь берем. Вот так у нас получилось. Берем и вот так назад. Вот так. Вот у нас получилось. Берем и вот так назад. У нас получился небольшой кошелечек. Берем вот это достаем. Это вот так. У нас получился вот такой кошелек. Дальше на нем можно рисовать. Вот что-то такое делать. Вот такой у нас кошелек. Я вам показал, как сделать кошелек. Всем до свидания. Всем пока. С вами подписывайтесь на каналы, ставьте лайки. Всем до свидания.